Всем доброе утро. Мы варим кофе, накрываем стол для утреннего питья. Собачки цокают, не дают даже снять ничего. На улице сегодня зима. Такое вот у нас снежное утро. Холодно и ветрено. Вот специально поднялась в спальню, чтобы снять то, что делается на улице. Птицы все равно поют. Снежок. Ну и достаточно холодно. И небо серое-серое, без единого белого пятнышка. Вчера было очень солнечно, очень тепло. Я уже надеялась, что смогу высаживать. Ну, даже не высаживать, а просто перенести рассаду в теплицу, в маленькую. Вот такая вот картина утра. Верба цветет там на заднем плане. А вон в ту маленькую тепличку, все-таки, когда пройдет этот снегопад, наверное, дня через 3-4, мы поставим обогрев, и я вынесу туда рассаду под укрывной материал. Всем хорошего дня!